Ах, Мне больше всего, вернее, интересно, неужели АвтоВАЗу вообще не стыдно, что в интернете бывают такие вот видео? Давайте посмотрим. Всем известна машина Лада Приора, ее проблема свист в дверях. Как решить эту проблему? Покупайте обычный уплотнитель от ВАЗа Патриот. 100 рублей. Вот эта связка. Открываем двери. Поближе подойди, поближе. Она как раз подходит. И идет то щель, откуда... Вообще мне больше интересно, почему это должны делать люди, почему сам завод это не сделает, почему технологи завода не посмотрят, что есть такие видео, есть такая проблема, и просто-напросто не решат эту проблему. Идет свист. Ну вот показываю. Пока клеить не буду, времени нету. Надеюсь, многие владельцы Приоры мне скажут спасибо. Вот так вот. Вот сюда клеите. Вот сюда. На всю дверь. И получается, что теперь щели, двери нету. Но клеите до конца. Просто капец. Слов нету. Есть анекдот на эту тему. Как японцы и наш КАМАЗ между собой разговаривают и собрались. Говорят, как вы вот проверяете, насколько ваша машина герметична? Японцы говорят, как? Мы пускаем муху в машину. Если она через неделю сдохла, значит доступа воздуха нет, нормально все, машина герметична. Наши, да мы также, говорит, в принципе так. Мы запускаем в машину кошку, смотрим, если там через 15 минут нет, значит где-то есть щелка.